Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. У школьников и студентов идет уже третья неделя нового учебного года. Процесс проходит в различных формах, у кого-то очно, а где-то дистанционно. И независимо от этого, традиционно в начале учебного года 11-классники начинают ставить цели и планы на будущее. Куда поступить и как к этому готовиться. Этот же вопрос волнует и тех, кто не смог поступить в этом году. О довузовском образовании и программах профориентации мы поговорим с Миланой Федотовой, кандидатом педагогических наук, заведующей кафедрой довузовское образование факультета довузовского образования и профориентации Северо-Восточного федерального университета. Милана Егоровна, здравствуйте. Здравствуйте. Во-первых, я хочу поздравить всех школьников, всех студентов, всех учителей, всех родителей с тем, что у нас учебный процесс уже идет. И, конечно же, абсолютно правильно, как вы заметили, что сейчас, в начале учебного года, надо действительно ставить цели и задачи для того, чтобы наша молодежь в будущем учебном году успешно поступили в вузы и в колледжи. Во-первых, я хочу сказать о том, что если ребенок не поступил в этом году в вуз или в колледж, это не страшно, потому что есть еще целый год для того, чтобы подготовиться к поступлению. Есть различные причины, по которым ребенок не смог поступить. Во-первых, он, например, не мог пройти на бюджетное место в желаемый вуз по желаемому направлению. Или, например, недостаточно хорошо сдал экзамены. Или, возможно, он не сдал те экзамены, которые нужны для поступления на профессию мечты. В любом случае, этот год будет годом для того, чтобы более осмысленно и осознанно выбрать профессию и подготовиться к сдаче экзаменов. Для выпускников прошлых лет, для тех, кто планирует в будущем году стать студентом, я хочу сказать о том, что у нас есть в Северо-Восточном федеральном университете подготовительное отделение, обучаясь на котором в течение года можно действительно хорошо подготовиться, сдать экзамены и, возможно, поступить на профессию мечты. На нашем подготовительном отделении обучение позволяет систематизировать знания и повысить не только предметные навыки, но и восполнить пробелы. Также мы хотим сказать о том, что наших слушателей мы учим адаптироваться к учебному процессу вуза, а также смотрим на то, чтобы у наших слушателей все-таки развились навыки самостоятельной работы, чтобы они определились с выбором будущей профессии. Факультет предлагает гибкий график и возможность сочетания очных, электронных и дистанционных форм обучения. Занятия у нас ведутся в малых группах, и это позволяет нашим слушателям эффективно воспринимать учебную информацию. В программу обучения, традиционно у нас введен специальный курс, который называется «Основы профессионального самоопределения». Это будет способствовать, как раз, как мы говорим, осознанному выбору и профориентации. Действительно, вопрос непоступления может обернуться настоящей трагедией, как и для абитуриента, так и для родителей. Но, тем не менее, расскажите подробнее, что делать, если абитуриент не поступил в этом году? Тогда добро пожаловать к нам на подготовительное отделение. У нас на подготовительном отделении можно обучаться по 5 профилям. У нас есть профиль, который называется первый технический. Это профиль, на котором мы готовим абитуриентов, которые будут поступать в технические вузы, во все вузы, которые связаны с IT-специальностями. Второе направление у нас гуманитарное. Здесь мы будем готовить абитуриентов, желающих поступить на филологический факультет, на специальности, связанные с иностранными языками, с юриспруденцией. Третий профиль у нас называется медико-биологический профиль. Здесь мы готовим будущих медиков и специалистов, которые собираются связать свою судьбу с биологией, с химией и с естественными науками. 4-й профиль у нас называется социально-экономический профиль. На этот профиль поступают слушатели, которые планируют связать свою судьбу с экономикой, с менеджментом, социальными науками. И 5-й профиль у нас называется общеобразовательный профиль. На этом профиле обычно обучаются дети, которые хотят подтянуть 1 или 2 предмета.
И также по этому профилю иногда поступают дети, у которых, к сожалению, нет аттестата о среднем общем образовании. Если говорить о сроках обучения, я хочу сказать о том, что традиционно мы обучаем выпускников прошлых лет в 2 потока. Первый поток у нас начинается с 5 октября и заканчивается 17 апреля. Второй поток обучения начнет с 18 января, и конец обучения это будет в начале июля. А то, что касается форм обучения, мы все прекрасно уже знаем, понимаем, что 2020 год – это незабываемый год, да, который позволил системе образования выйти на другой уровень. Поэтому наряду с очным обучением мы предлагаем очно-дистанционную форму обучения, а также мы предлагаем заочную форму обучения с применением дистанционных технологий. На самом-то деле вот эта последняя форма, она относительно новая форма, да, и надо сказать, что уже на подготовительном отделении могут обучаться слушатели, которые могут жить у себя дома, где-нибудь в Улусе, в другом городе или даже в другой стране и готовиться к поступлению в вузы. Все наши дисциплины ведут опытные преподаватели нашего Северо-Восточного федерального университета, да, поэтому подготовка у нас бывает качественная. Вот еще раз я хочу сказать, дорогие выпускники, родители, да, те, кто планирует в будущем году поступить в вузы, приходите к нам на факультет довузовского образования и профориентации. У нас есть специальный сайт, у нас есть телефоны горячей линии, да, 49 68 02, по которому можно задать интересующие вопросы, и наши специалисты подскажут, какой профиль, какие потоки, какие формы может выбрать каждый будущий наш слушатель. Скажите, ну а какова результативность такого обучения? Можно ли говорить о том, что после этого обучения гарантировано поступление в высшее учебное заведение? Ну, конечно, говорить о том, что гарантированно, это очень сложно, потому что процесс обучения состоит из множества аспектов, да, и одним из самых важных аспектов наряду с преподавателем является и прилежание слушателя. Да? Если мы говорим о результативности наших слушателей, да, то ежегодно где-то около 120 слушателей у нас обучаются на нашем подготовительном отделении, и около 90% поступают либо в вузы, либо в средние специальные учебные заведения. Есть у нас дети, которые очень хорошо учатся и за год пересдают экзамены на высокие баллы. Да? Есть, к сожалению, и такие, которые, ну, в зависимости от того, если они не очень прилежно относятся, могут, конечно, успеха не добиться. В любом случае наши преподаватели настроены на то, чтобы подготовить наших детей для того, чтобы они достойно подготовились к сдаче экзаменов и поступили. Вообще, конечно, подготовительное отделение существует очень давно, да, поэтому опыт у нас есть, и ежегодно большинство наших слушателей радует нас вестями о том, что они стали студентами как нашего Северо-Восточного федерального университета, так и студентами других вузов Российской Федерации. Ну вот если обратиться сейчас к тем, кому поступать только предстоит, к 11-классникам, какие можно дать советы, как правильно и, самое главное, эффективно подготовиться к поступлению в высшее учебное заведение? Для 11-классников и их родителей в первую очередь я хотела бы дать 3 совета. Первый совет такой будет. 1 октября все вузы Российской Федерации на своих сайтах будут выставлять правила и порядок приема. Я хочу, чтобы все ознакомились с тем, что их ожидает в будущем году, чтобы они посмотрели вузы, направление подготовки, какие экзамены нужно сдавать, и уже на основе своего выбора определили для себя несколько предметов, по которым они будут готовиться. Это первое. Второе. Я хотела бы, чтобы на сайте 11-классники ознакомились с разделом, который называется «Индивидуальные достижения», потому что наряду с баллами ЕГЭ при поступлении в любой вуз у каждого вуза будет свой перечень индивидуальных достижений. Это дополнительные баллы до 10 баллов, которые ребенок может заработать, предъявив
портфолио. И третий совет, который бы я хотела сказать, значит, на основе индивидуальных достижений выберите те конференции, те олимпиады, которые котируются, да, которые котируются и которые дадут баллы. В качестве индивидуальных достижений могут считаться и медаль за успехи в обучении, и сдача нормативов ГТО, и волонтерская работа, да, но самые хорошие и самые высокие баллы, конечно, дают перечневые олимпиады и конференции высокого уровня. И для 11-классников я хочу сказать о том, что на нашем факультете есть подготовительные курсы по подготовке к ЕГЭ. Они также проводятся в двух форматах: очно-дистанционном формате, да, и, значит, проводится в заочно-дистанционном формате. Этот формат у нас стартует в этом году впервые, поэтому те обучающиеся из улусных школ, из школ вне города Якутска могут присоединиться и из первых уст у наших преподавателей вуза обучиться. Ну вот что касается дополнительных баллов, какие дополнительные баллы при поступлении в Северо-Восточный федеральный университет в следующем году будут у выпускников подготовительного отделения и подготовительных курсов? Если мы говорим о дополнительных баллах при поступлении в СВПУ, то в 2020, то есть в этом году, у наших выпускников как отделения, так и подготовительных курсов были следующие. Во-первых, это до 3 баллов за то, что они предъявляли свидетельство об обучении. Надо сказать о том, что свидетельство об обучении получает слушатель, который полностью и успешно прошел обучение. Также в качестве бонусов надо подчеркнуть, что были скидки, если ребенок поступал на коммерческие места. Вообще, перечень индивидуальных достижений у нас висит на сайте, он очень большой. Я думаю, что каждый ребенок, который планирует поступить в будущем году, чтобы он ознакомился с ними четко, ясно и портфолио свое готовил именно с прицелом на поступление в вуз. Но вот существует ряд олимпиад, призеры и победители которых могут поступить практически в любой вуз без вступительных испытаний. Расскажите об этих олимпиадах и проводятся ли они у нас в республике? Спасибо большое, Иван, за вопрос. Дело в том, что Российский совет олимпиад школьников действительно имеет специальный перечень, который ежегодно утверждается приказом Министерства науки и высшего образования Российской Федерации. В текущем, в 2020 году, таких олимпиад было 80, и к нам Северо-Восточный федеральный университет без вступительных испытаний в этом году поступили аж 26 абитуриентов. Это специальные олимпиады, с перечнем которых можно ознакомиться на сайте. Да? И ежегодно наш факультет тавозовского образования и профориентации проводит эти олимпиады для школьников нашей республики. Я хочу сказать о том, что начиная с октября уже на сайте нашего факультета перечень этих олимпиад будет выставлен, да, и, начиная с конца октября первые этапы этих олимпиад будут проходить. Традиционно наш Северо-Восточный федеральный университет проводит не только Северо-Восточную олимпиаду школьников, да, например, на будущий учебный год русский язык и литература, то есть предмет филология, входит в перечень, а также мы проводим ряд олимпиад с вузами-партнерами. Да? Если я даже перечислю, например, многопрофильная олимпиада «Звезда», все, наверное, про эту олимпиаду слышали, «Будущее Сибири», олимпиада «Саммат», «Первый успех», «Миссия выполнима», да? ОРМО, олимпиады «Газпром», университетская олимпиада «Бельчонок» и многое-многое другое. Эти олимпиады хороши тем, что мы проводим их именно для наших детей из республики, то есть для того, чтобы участвовать на втором этапе, не обязательно будет выезжать за пределы республики. Можно написать у нас в опорных точках и базовых площадках нашего Северо-Восточного федерального университета. Скажите, а существуют ли какие-то специальные курсы, где можно подготовиться к участию именно в этих олимпиадах Россоветом олимпиад школьников?
Да, действительно, значит, есть в нашем Северо-Восточном федеральном университете школа Олимпиад. И в этой школе Олимпиад как раз можно подготовиться к различным этапам участия в Олимпиадах перечня РСОЖ. И эта школа Олимпиад нацелена для учащихся 8-11 классов, и занятия проходят 2 раза в неделю, срок обучения 1,5 месяца. Да? До Нового года мы будем готовить к первому этапу Олимпиад, и после Нового года у нас будут курсы для подготовки к успешному участию на заключительном 2-м этапе Олимпиад. Также занятия будут вести не просто опытные преподаватели нашего университета, да, это на самом-то деле сами призеры, победители Олимпиад различных уровней. Милана Егоровна, я благодарю вас за беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Всего вам доброго. Спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». О довузовском образовании и программах профориентации мы говорили сегодня с заведующей кафедрой довузовское образование факультета довузовского образования и профориентации СВФУ, кандидатом педагогических наук Миланой Федотовой. До встречи в эфире.